Я сейчас вышла, я вот в кофточке, она с длинными рукавами, но это хлопок. А Наташу я заставила одеть на футболочку кашемировый свитерок. Она практически плакала, и она мне сказала: мама, вот знаешь, она мне всегда говорит, никогда не угадать, на самом деле, если ты не разговариваешь, там кто-то акцент не понимает, не угадать, что ты русская, ну для нее русская, это из России. Потому что ты не стильная, ты не модная, у тебя ничего нет того, что вот тенденции. Вот для нее это, если ты не модная, если ты не стильная, если там марки нету, то ты не русская. Но она мне говорит: так как ты меня тепло одеваешь, я в школе, в колледже единственная ходила в пуховике в марте месяце. Такая советская мама. Ну а вообще москвичи, кто еще? Санкт-Петербург, мне кажется, тоже. Поздравляю вас с Новым годом. Красивая у вас погода. Наслаждайтесь. Пеките булочки с корицей.